5 утра, река Клязьма. 2 фидера. Один на червяка, другой на опарыша. Уже были первые поклевки. Поймал первую рыбеху большую на опарыш. Еще рыбаки приехали. Жерех плещется, начинает. В общем, время 9. Оставил я там фидерную рыбалку. Взял спиннинг. Наверное, полчаса половил. Вот такой вот кабанчик клюнул. Жерех. Не знаю, может около килохи. Фидеры вон там стоят, донки. Там на колокольчиках они. Колокольчик сейчас разрывается. Что-то сейчас пойдем смотреть, что там. А клюнула вот такая вот мелкая шляпа. Сидела. В общем, ребят, след за той густерой. Вот такой вот лещара, короче, клюнул. У меня весы с собой есть. Сейчас взвесим и жереха, и его. Лещ кило 240. Хотя я думаю больше. А жерех 800 грамм. Лось переплывает. Далеко, но голову вон видно. Все, это устье Пекши. Вот Пекша в Клязьму впадает. Такие 2 рыбехи сегодня получилось поймать. Лещ кило 200, жерех 800 грамм.